Здравствуйте, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. Президент Петр Порошенко готов сделать предложение прекращения огня. Единственное условие – террористы обязаны сложить оружие. Мирный план главы государства включает амнистию, кроме лиц, причастных к убийствам. Об этом заявила полномочная президента по мирному регулированию конфликта в Донецкой и Луганской областях Ирина Геращенко. Петр Порошенко готов вести переговоры с авторитетными людьми на Востоке, которые смогут взять на себя ответственность за стабилизацию ситуации, подчеркнула Ирина Геращенко. Основные пункты мирного плана президента Президента Украины вчера обсудил с канцлером Германии в телефонном разговоре. Ангела Меркель поддержала шаги по стабилизации ситуации на востоке нашей страны. Поговорил Петр Порошенко вчера с Владимиром Путиным. Об этом сообщает сайт президента России. Согласно информации, главы государства судили актуальные вопросы двусторонних отношений. В том числе, возможно, прекращение огня на востоке Украины. Петр Порошенко выразил соболезнования в связи с гибелью представителей российских СМИ и заверил, что будет проведено соответствующее расследование и приняты меры по обеспечению безопасности журналистов. Погибший под Луганском российский журналист находился в Украине нелегально, отмечает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук на своей странице в соцсети. Игорь Корнелюк, сотрудник Всероссийской государственной телерадиокомпании, его коллега Антон Волошин не были аккредитованы при штабе антитеррористической операции. Российские журналисты на Донбассе оказывали информационное сопровождение деятельности одной из террористических групп. При этом боевики не удосужились обеспечить журналистов средствами индивидуальности защиты касками и бронежилетами, отметил Дмитрий Тымчук. Российская телекомпания также заявляет о гибели Антона Волошина. Ранее он считался пропавшим без вести, передает радио Эхо Москвы. Киев требует введения третьего пакета санкций против России. Соответствующее заявление сделало Министерство иностранных дел Украины. В МИДе подчеркивают, что Москва сознательно не выполняет женевские договоренности. Более того, в последнее время с территории Федерации в Украину забрасывают не только террористов, но и тяжелую военную технику. А российские вертолеты в открытую забирают боевиков. Украина полна решимости провести демаркацию границы в одностороннем порядке. Украина имеет полное право на одностороннюю демаркацию границы, убеждены в отечественном МИДе. Ведь Россия, которая сейчас всячески выступает против этого, сама неоднократно использовала подобный метод. В частности, так было проведено демаркацию границ с Эстонией, Латвией и Грузией. Таким образом, препятствие со стороны Кремля – еще одно свидетельство двойных стандартов Российской Федерации. К сожалению, российская сторона сознательно блокирует процесс демаркации, который, как вы знаете, начался 7 ноября 2012 года открытием первого пограничного знака в районе стыка государственных границ Украины, России и Белоруссии. Поэтому украинская сторона имеет полное право на действия, которые не противоречат предмету действующих двусторонних украинско-российских договоров по вопросам границы, а именно обозначение линии государственной границы в одностороннем порядке со своей территорией. Территории. Также в Министерстве иностранных дел сообщают: Украина призывает ЕС и США применить к России более жесткие санкции. Совершенно очевидно, что Москва не собирается содействовать деэскалации конфликта в Украине. Против РФ нужно немедленно ввести меры в виде третьего этапа санкций. Убеждены дипломаты. Ожидать от российской стороны уже нечего. Она совершенно четко дала понять, что не собирается прекращать заниматься такими вещами. И единственное, что могло бы повлиять на российскую сторону с нашей точки зрения, это более жесткие санкции, которые были анонсированы в третьем пакете, которые будут касаться секторальных аспектов. Санкции, которые будут касаться секторальных Россия должна принять меры по недопущению систематического незаконного пересечения границы террористами и подразделениями вооруженных сил Федерации. Ноту соответствующие претензии Министерство иностранных дел Украины направило российской стороне. В ней в частности упомянуты факты вторжения в воздушное пространство Украины вертолетов, незаконное перемещение танков и другой боевой техники со стороны России. Екатерина Доброгорская, Алексей Ремнев, БТБ. Основная версия взрыва на газопроводе Урингой-Помары-Ужгора – террористический акт. Об этом заявил министр внутренних дел Арсен Аваков. По данным Главного управления МВД в Полтавской области, пожар, возникший вследствие взрыва, был оперативно ликвидирован и пострадавших нет. В результате из газотранспортной системы потеряно до 10 миллионов кубических метров природного газа. Как сообщили телеканалу ВТБ, в Укртрансгазе поврежденный участок трубы перекрыт на компрессорных станциях с двух сторон. Поток газа переведен на параллельную ветку трубопровода, поэтому происшествие не повлияло на транзит голубого топлива в страны Европы. Это подтверждает и оператор ГТ Словакии Острим. В свою очередь глава Нафтогаза Украины Андрей Коболев заявил, что меры безопасности будут усилены на всех объектах отечественной газотранспортной системы. Еврокомиссия инициирует новые трехсторонные переговоры по газу до середины июля. Об этом рассказал в интервью агентству Reuters еврокомиссар по энергетике Гюнт Рейтингер. По его словам, Еврокомиссия рассчитывает найти решение газовой проблемы в течение лета, когда газа в хранилищах достаточно, а спрос на него низкий. Этингер также планирует в ближайшие дни провести двухсторонние переговоры с представителями украины после этого он предложит России провести очередной раунд переговоров в трехсторонном формате. Нам необходимо промежуточное решение при параллельном обсуждении в суде. На следующей неделе я приглашу за стол переговоров украинского министра, после чего буду договариваться с российскими партнерами. Я буду проверять, какие условия актуальны для проведения неформальных трехсторонних переговоров. Сейчас июнь, поэтому срочности нет, но моя забота и моя цель использовать летние месяцы для решения проблемы. Прокурор Киева и три его зама временно отстранены от должности. Причина – требования представителей правого сектора, пикетировавших Генеральную прокуратуру. Участники акции уверены, прокурор Киева Николай Герасимюк фальсифицировал уголовные дела в отношении мирных протестующих. Отвечу ранее, исполняющий обязанности прокурора Украины Олег Махницкий отмечал, Николай Герасимюк во время событий на Майдане в органах прокуратуры не работал. Более того, его приняли на должность по рекомендации лиц, непосредственно имеющих отношения к Майдану. Украинская вышиванка. Именно так называется лучшая памятная монета 2013 года. НБУ ввел ее в обращение 20 августа, в канун Дня независимости Украины. Монеты олицетверяют национальную самобытность и единство украинского народа. Виктория Попович продолжит. Награду ⁇ Лучшая монета ⁇ художник Владимир Таран получает не в первый раз. В прошлом году его работа ⁇ Евро 2012 Украина-Польша ⁇ тоже победила в конкурсе. Как говорит автор, формула такого успеха ему неизвестна. Просто он попадает в точку актуальностью идей. Так получилось и в этот раз. Монета ⁇ Украинская вышиванка ⁇ запала в сердца многих граждан. Своими орнаментами и цветовой гаммой она воплотила традиции каждого региона Украины. И хотя монета номиналом 5 гривен вышла тиражом в 30 тысяч штук, а номиналом в 10 гривен 5 тысяч штук, их очень быстро раступили. Довольно большой был тираж, и мне, как автору, нужно было еще пару монет, но я немного позже обратился. Даже в Национальном банке я не смог ее даже из резерва взять. Ее не было. Просто не было даже в резервах. То есть она настолько быстро разошлась. Уникально, знаете, мгновенно разошлась. Конкурс «Лучшая монета года Украины» традиционно проходил в два этапа. Победители выбирали в номинациях «Лучшая монета года», «Уникальное идейное решение», «Лучшее художественное решение». В первом раунде финалистов определяли простые украинцы. Голосовать можно было в территориальных управлениях Национального банка Украины, в банках-дистрибьюторах НБУ, а также по интернету. Во втором раунде путем тайного голосования лучшей работы выбирала специальная комиссия из 23 экспертов. В ее состав вошли специалисты Национального банка Украины, банкнотно-монетного двора НБУ, а также члены экспертного совета по вопросам дизайна памятных монет Украины. В номинации «Уникальное идейное решение» победила монета «Материнство», за которую отдали 16 голосов. В номинации «Лучшее художественное решение» победила монета «Дрофа», за которую отдали 11 голосов. В этом году победители конкурса – не просто красивые монеты. Они несут в себе глубокий смысл, отображают социальные проблемы страны. А некоторые изготовлены в новой технике. На монетах появились цветные элементы. Если взять прошлый год, то я думаю, что он знаковый в том, что мы начали и освоили новую технологию. Там по печать. И мы уже отдельные серии монет, в частности, монеты дрофа, вышиванка с обратной стороны. Еще мы отдельно выпустили жетон «Национальный банк будущего», применяя именно это. Ту технологію банку ми бачимо. У нас був спеціальний жетон, випущений Національний банк майбутнього саме із застосуванням цієї технології. За 2013 год Нацбанк выпустил 42 наименования памятных монет. Тематика разносторонняя. Некоторые посвящены старинным городам Украины. 10 монет – событиям Великой Отечественной войны. Именные монеты отчеканили в память об исторических персоналиях. Николая Амосове, Ольге Кобылянской, Несторе Махно. Виктория Попович, Владлен Ноль, Сергей Савчук, БТБ. Ну а далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами и до встречи. Депутаты заслушают отчет главы Национального банка Украины Степана Кубева о проделанной работе с марта по июнь текущего года. Кабинет министров планирует рассмотреть законопроект о совместной с эксплуатации и модернизации украинской ГТС. Управление Верховного комиссара ООН по правам человека выпустит третий доклад о ситуации с правами человека в Украине. Посол США в Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе Даниэль Байер расскажет о пропавших восьми наблюдателях. После исчезновения 29 мая на востоке Украины они до сих пор не вышли на связь. Запланировано подписание соглашения об учреждении трехсторонней бригады вооруженных сил между Украиной, Польшей и Литвой. О первых итогах внешнего независимого оценивания и перспективах проведения ВНО в Донецкой и Луганской областях расскажут в Украинском центре оценивания качества образования. Испанский король Хуан Карлос подпишет закон об отречении от престола, принятый Сенатом. Коронация принца Филиппа состоится 19 июня.